Привет! Предлагаю приготовить тебе супер шоколадно-банановое пирожное. Для начала очисти банан, разомни его вилочкой. Далее добавь одно яйцо, просеянное какао и разрыхлитель. Все перемешай. Отправляй в микроволновку ровно на 3 минутки. Наше пирожное готово. Оно получается воздушное, нежное и тает во рту. Обязательно попробуй. Не забудь подписаться и приятного аппетита!